Дорогие друзья, я вас приветствую, с вами Карина. Сегодня мы делаем расклад, какой мужчина идет в вашу жизнь. Новая любовь, новые отношения. Давайте все разберем по полочкам. И в конце расклада мы посмотрим, что вам самой надо делать для того, чтобы эти отношения случились. Ну, конечно, если вы их захотите. Как помочь своей судьбе, помочь вам. Сначала мы сделаем вашу сигнификацию, мы посмотрим на вас, вы сейчас, ваше душевное состояние, может быть, состояние вашей личной жизни, готовы ли вы, хотите ли вы, что о вас скажут карты. Ну, смотрите, мне здесь показывают женщину, которая хотела бы начала какого-то нового, потому что уже настало время выйти из периода застоя, из периода страхов, из каких-то неприятных событий. Такое впечатление, что вы устали от ситуации, какая сейчас у вас, но в то же время вы боитесь шагнуть во что-то новое. Почему? Потому что боитесь обмана, боитесь, что вас предадут. Возможно, предавали не раз. Вот эти страхи вас не пускают, они вас ограничивают. Смотрите, здесь у нас девятка мечей, и по девятке мечей вы на самом деле боитесь, вы как будто боитесь жить, вы вспоминаете все свои неудачные моменты, возможно, неудавшиеся отношения. И несмотря на то, что присутствует желание чего-то нового, ожидание этого, желание узнать, что вас ждет впереди, и знаете, такое состояние, что не может же быть, чтобы это был конец, не может быть, что больше меня ничего не ждет в жизни. Должно что-то быть хорошее, должен быть какой-то просвет. И вместе с тем, опять же, страх, предательство, воспоминания о боли этого предательства. Вы как бы в этом во всем сейчас варитесь, и это вам не дает сделать новый шаг. Я бы даже сказала, что здесь все меньше и меньше веры во что-то хорошее. Вы уже сами думаете, как мне стать хитрее, как мне стать более дипломатичной, как мне научиться видеть людей насквозь, распознавать какие-то красные флажки, как мне сделать так, как мне схитрить, как мне не дать себя обмануть. Понимаете, здесь не только страх, что вас обманут, но здесь уже вот такая защитная реакция идет, когда вы хотите сами как бы предугадать вот эти вот возможные последствия болезненные, которых еще даже нет, но вы их предвидите, да, то есть опередить противника, игра на опережение. Но получается, что тем самым вы себе закрываете определенные пути и возможности. Но все-таки вот эта надежда живет, есть эта надежда, вот эти росточки, они растут. Если вы дадите им развиться, если вы поверите снова миру, если вы позволите себе какие-то шансы, то вполне возможно, что это во что-то все-таки выльется. Но в настоящий момент вы закрываетесь. Вы закрываетесь. Давайте посмотрим, какие отношения к вам идут. Какие отношения потенциально могут случиться, если вы им позволите. Сразу выходит мужчина. Король Пентаклей. Вот какой мужчина к вам идет. Причем, смотрите, он сразу, очень быстро появился. Маг. Какие это отношения? Мы спросили, не какой мужчина пока еще, хотя уже мужчина здесь. Но мы спросили, какие отношения к вам идут. Это будет человек, который ищет эти отношения. Вот, что самое главное, что он ищет сам эти отношения. Он уже взял судьбу в свои руки, и он предпринимает какие-то конкретные шаги. Это будут отношения, где мужчина будет проявлять инициативу, где он сам будет идти по направлению к вам. То есть это не будет та ситуация, когда вам придется за ним бегать, делать первые шаги, узнавать, как он к вам относится. Скорее всего, здесь будет все наоборот. Здесь мужчина будет проявлять к вам большой интерес, инициативу, и он захочет какой-то конкретики. Потому что этот мужчина уже в поиске, он уже вас ищет. И может быть, если вы откроетесь, то вот он вас как раз и найдет. Вот у нас здесь 8 чаш. Это мужчина, который уже ищет. Скорее всего, этот мужчина какое-то время назад вышел из отношений.
Может быть давно, может быть не очень давно, но по крайней мере он уже готов. Вот если вы еще не готовы, то он уже готов. Он уже встал на ноги, он все осмыслил. Это мужчина, король Пентаклей, который очень логичный, очень продуманный, очень уверенный в себе. И он будет искать именно стабильных отношений. И вот эти стабильные отношения. То есть мы спросили про отношения, но поскольку здесь мужчина, то я трактую здесь и так, и так. То есть это будут стабильные отношения со стабильным человеком. С человеком, который знает, чего он хочет. Он знает, каких отношений он хочет. Скорее всего, да, он возьмет это все в свои руки. То есть вам не придется очень много думать о том, чего же хочет этот человек. Он вам сразу даст понять, чего он хочет. Может быть, словами, может быть, действиями и тем, и другим. Но вы сразу почувствуете, что он заинтересован. Он очень конкретно это даст вам понять. В этих отношениях будет и тепло, и конкретика, и уверенность в этом человеке. Потому что король Пентаклей, он именно такой. Он приходит, он все берет в свои руки, и он дает определенную уверенность. На этого человека можно положиться. Чаще всего он будет держать свои обещания, держать свое слово. Если что-то пообещал, он всегда может помочь. И если у короля Пентаклей большой интерес к женщине, и он воспринимает ее как серьезную часть своей жизни, это такой человек, который может нести финансовую ответственность. Как правило, такие мужчины умеют зарабатывать, у них уже есть очень хорошие средства к существованию. Так что в этой сфере должно быть все налажено. Но здесь надо подчеркнуть, что все-таки, скорее всего, этот мужчина будет диктовать какие-то свои условия. Я не скажу, что это очень плохо, я не скажу, что он тиран или что-то. Просто он захочет ситуацию взять в свои руки. Манипуляции или нет, мы посмотрим еще дальше. Мы сейчас, знаете, что сделаем? Мы сейчас возьмем портрет мужчины. У меня есть вот такая колода, где много разных типов людей. Так, она очень скользкая и плохо перемешивается. Я сейчас ее вот таким образом перемешаю хорошенечко, и мы достанем тип этого мужчины. Это будет нам такая дополнительная подсказка. Дополнительная подсказка. Пока мы не будем раскрывать. Пусть здесь лежит. Мы потом проверим. Так, давайте спросим, что же это будет конкретно за мужчина. Его тип, характер. Что нам скажут карты о нем? Хоть нам о нем уже много сказали. Ну, знаете, как часто бывает, мы задаем один вопрос, а Таро нам говорят то, что они считают нужным. Итак, еще о мужчине. Что за мужчина? Его характер, его тип. Смотрите, 3 старших аркана. Человек непростой, человек интересный, с большим опытом, многое повидал, многое познал. Скорее всего, мужчина будет уже не мальчик. Конечно, зависит от вашего возраста. Возможно, он будет старше вас, ну или, по крайней мере, не моложе. Многое в жизни повидал, многое перенес. Были у него и взлеты, и падения, возможно, в финансовой сфере. Все терял, потом заново приобретал, зарабатывал. Мог много путешествовать и прошел какие-то, избитое слово, трансформации, но в буквальном смысле, да, то есть возрождался из пепла, познал мир, познал жизнь. Человек, который умеет держать баланс в своей жизни, во всем. Взвешенный, размеренный, четко может определять людей, видит их насквозь. Очень четко понимает все нюансы, то есть обмануть его будет сложно, он сразу это поймет. Здесь острый ум и, может быть, даже обостренное чувство справедливости. Ну, если не обостренное, то просто чувство справедливости у него есть. Этот человек может работать в финансовой сфере, может работать в сфере юридической, но это не обязательно. Это как вариант. Также это может быть земной знак, но тоже не обязательно. И знаете, человек очень разносторонний, он может быть разным. Он может быть серьезным, он может быть дурачливым, пошутить,
похохмить, он это тоже может. Но во всем этом, как я уже сказала, есть баланс. То есть вот может дурачиться, но не дурак. Серьезный, но не зануда. То есть все в меру. Вот какой-то он такой выверенный, выдержанный. Именно потому, что он многое повидал, многому сам научился и во многом изменился. Тут еще можно сказать, что человек сам себя сделал. Вот есть здесь такой момент. Здесь также может быть человек, как я уже говорила, который давно или недавно, возможно, что недавно вышел из каких-то отношений, возможно, даже из брака вышел. Его жизнь поменялась. В последние в какой-то период времени его жизнь поменялась. Причем резко, круто. Что-то он от себя отпустил. И сейчас у него происходят вот эти перемены в жизни, когда он становится уже готовым к новым отношениям. Он их уже ищет или же он уже готов. То есть он уже делает какие-то шаги конкретные к новым отношениям. И вот он уже к вам идет. Надо только, чтобы вы поверили, что это возможно. Давайте спросим, каких отношений ищет этот мужчина. Каких отношений он ищет. Может быть, у него есть какой-то идеал. Угу. Ну, конечно, ему нужна женщина, которая будет ему достойной парой. Вот смотрите, здесь у нас королева жезлов. Он хочет яркую, независимую, умную, самодостаточную женщину. С огоньком, активную. Такую женщину, которая может покорить воображение. Которая сразу притянет к себе взгляд. Сексуальную, хорошую любовницу. То есть вот это идеал его женщины. Королева жезлов — это очень интуитивная, очень красивая. И, знаете, красивая не столько такой картинной, кукольной внешностью, а вот этим огнем, который внутри у нее. Она может быть любой внешности, но это женщина яркая, которая к себе притягивает взгляд. Это может быть ее манера поведения, это может быть ее одежда, это может быть ее харизма. Но такую женщину мужчины обычно не пропускают. И вот такую женщину хочет этот мужчина. То есть это для него как бы идеал. И, конечно, он хочет наполненности, он хочет настоящей любви. Здесь у нас туз чаш. Это праздник души. Это когда ты радуешься всему, что ты видишь вокруг, только потому, что рядом с тобой есть вот эта женщина. Только потому, что ты ее встретил, тебе весь мир кажется прекрасным. Вот эта наполненность, полнота чувств. Он ищет именно этого. И он сможет это оценить. Потому что благодаря тем изменениям и тем испытаниям, которые он в жизни прошел, он может это оценить. Когда он это испытает чувство, он поймет, что это оно самое. У него уже есть опыт у этого человека. Но здесь у нас еще есть рыцарь мечей. О чем это здесь? Я думаю о том, что в этих отношениях мужчина хочет, чтобы женщина не лезла за словом в карман, чтобы он тоже мог сказать все, что он думает, прямо, честно, открыто, правду. И чтобы женщина тоже была такой же. То есть это, знаете, честные, открытые отношения, когда люди могут сказать друг другу то, что они думают. И он не собирается подавлять свою женщину. Несмотря на то, что он здесь показан магом и королем пентаклей, он не будет подавлять свою женщину любимую. Нет, он ее выслушает. Давайте посмотрим, чем он вас покорит, этот мужчина. Чем он вас зацепит. Может быть, в самом начале, может быть, он чем-то особенным вам запомнится. Чем он вас покорит? Своей силой. Вы сразу почувствуете силу этого человека. Ну и своей независимостью тоже. Вот вы почувствуете, что это самодостаточный человек, которому не нужна нянька, у которого есть опыт. Через этот свой опыт он обрел силу. Ему нужен полноценный союз, ему нужна достойная женщина. Но, знаете, вот если у него этой женщины пока нет, то он не сидит как такой нытик или как ветошь, не валяется. То есть этот человек наполнен, он живет полноценной жизнью. И вы сразу в нем это почувствуете. Здесь тоже есть определенная харизма. И вот это-то вас в нем и заинтересует. Вы это почувствуете, вот эту силу в нем, притяжение. К таким людям обычно тянет. Я не удивлюсь, если другие женщины тоже будут заглядываться на этого мужчину, потому что он именно этим к себе привлекает.
вот эта его сила и опыт, это переходит в сексуальность. Это становится очень сексуальным качеством, когда мужчина вот такой вот самодостаточный, уверенный в себе, многое повидал, многое прошел, набил шишек, упал, поднялся, идет дальше. Он умеет быть счастливым. И, кстати, умеет сделать счастливыми людей вокруг себя. Вот это очень сексуальное качество, оно притягивает. Я думаю, что вы его сразу узнаете, когда встретите. Чему вас научит этот мужчина, этот союз? Если вы войдете в этот союз, чему он вас научит? Ну, вы тоже станете более уверенной в себе. Смотрите, какие здесь карты замечательные. Колесница, туз мечей, королева мечей. Вы станете более уверенной в себе. Ваши страхи развеются. Вот те самые сомнения, опасения, страхи, воспоминания о прошлом, которые вас придавливали к земле и заставляли вас вообще избегать людей. Все это пройдет, все это улетучится. Вы почувствуете власть какую-то и над собой власть, над своими страхами власть почувствуете. Вы сможете их побороть и над другими людьми. Человек, который владеет собой, он владеет и другими тоже. Так, что-то здесь у меня солнце светит. Ну-ка, я включу свет. Нет, лучше не будет. Так, я закрыла штору, чтобы не светило солнце. Ну, знаете, у вас в этих отношениях у вас появится сила, уверенность в себе, как я уже говорила. И даже не важно будущее этих отношений, как они продлятся, насколько они сложатся, да, это мы еще посмотрим. Но в любом случае для вас это будет как такое доказательство, что все может быть. Может быть и счастье, может быть и любовь, и можно выйти из своих страхов, и можно взять новые шансы, можно не бояться встречать новых людей, входить в какие-то отношения, что это не страшно. Когда вы что-то в себе побороли, когда вы приняли решение и следуете ему, вот это та самая колесница, которая, по сути, будет прорывом для вас. Это будет личностный рост. И этот мужчина вам в этом поможет. И тоже это будет определенный урок, какое-то осознание, какое-то просто понимание себя, чего вам нужно на самом деле, какая вы. В общем, здесь очень много смыслов, и все они положительные. В любом случае, как бы эти отношения потом дальше не развивались. Давайте посмотрим обстоятельства встречи. Что нам могут сказать об этом? Обстоятельства встречи. Что будет, как вы встретитесь? Ну, смотрите, это может быть какая-то рабочая ситуация у кого-то, связана с работой. Это может быть в то же время какая-то вечеринка, может быть даже вечеринка на работе. И что-то еще связано с помощью. Может быть, у вас какая-то будет сложная ситуация, и вам этот человек поможет. В общем, здесь мне показывают или какую-то встречу друзей, какая-то вечеринка, или какой-то, я не знаю, может быть, вечеринка на работе, корпоратив, как это называется, да. Или если это не связано с работой, у кого-то это может быть просто ваше какое-то дело, которым вы занимаетесь, хобби или что-то, или какую-то задачу вам надо будет выполнить. Может быть, буквально, я не знаю, вы будете ехать на дачу, чтобы там что-то сделать, и вам понадобится какая-то помощь. Машина сломается, кто-то вам поможет, может быть, эту машину починить или колесо поменять. В общем, скорее всего, этот человек просто вам поможет. Вам нужна будет эта помощь. Я не думаю, что это вы будете ему помогать. Скорее всего, вам нужна будет помощь, и он вам поможет. Хорошо, давайте посмотрим примерные сроки. Вы можете загадать свои сроки. Я спрошу так. Произойдет ли это до конца года? Вы загадываете свой срок, а я попытаюсь прочитать вот так. Какие шансы есть, что вы встретите этого человека до конца года? Я достану одну карту. Десятка чаш. Очень хорошие шансы, что вы встретите этого человека до конца года. Но вы
если вы загадали свои сроки, то все равно хороший шанс, что в ваши загаданные сроки эта встреча произойдет. И посмотрите, какая хорошая карта. Десятка чаш. Это как еще одно подтверждение того, что это произойдет, это случится. В любой срок, когда бы это ни случилось, это очень хорошее обещание, что эти отношения могут вылиться в нечто серьезное, глубокое, настоящее. Давайте посмотрим на потенциал. Потенциал этих отношений. Что нам скажут? Перспективы. Что может быть? Ну, смотрите. Я не знаю, в этой колоде плохие карты есть или нет. Нам выходят все очень хорошие. Королева Пентаклей, шестерка мечей и рыцарь жезлов. Потенциал. Для вас прекрасный потенциал почувствовать себя женщиной. Желанной, любимой, успокоенной, очень земной. И знаете, это такое ощущение, когда хочется заботиться, хочется иметь семью, хочется испечь пирожки, создать уют. Это когда женская натура, женское начало расцветает в полной мере. Потому что королева Пентаклей у нас мать, хозяйка, любящая женщина, жена, заботливая. И это может проявиться в любой сфере жизни. Даже в вашей работе это может проявиться. Потому что вы будете на подъеме. И просто появится вкус к жизни, да? Желание заботиться о себе, о других. И если в какие-то моменты, вот как сейчас, вам не хочется даже, ну я не знаю, ногти накрасить или прическу поменять, может быть, у вас нету стимула для этого, то тут это все появляется. И ногти накрасить, и прическу сделать, и сходить куда-то в спа, в салон, я не знаю, купить себе какие-то красивые вещи, красивые платья. Это все приходит. Вы буквально расцветаете. И происходит гармонизация, вот что называется по шестерке мечей у нас, гармонизация всего. То есть вы уходите от своих проблем, от своих страхов вы уходите. Вы все это оставляете позади. Все свои проблемы, все свои думки горестные, прошлое, которое постоянно капало, да, на мозги. Все это остается позади. Вот посмотрите, здесь на самом деле счастливая, мудрая, умудренная жизнью женщина, которая оставила позади то, что не нужно, взяла с собой то, что нужно, в лодочку свою и идет просто дальше по жизни. Тот багаж, который нужен, возьмете с собой, то, что не нужно, оставите позади. Ну и рыцарь жезлов, ну это просто стимул, стимул ко всему, к движению, к достижению, к успеху. Может быть, вы пойдете заниматься спортом, начнете бегать, займетесь собой, своим телом. Кстати, вот по королеве Пентаклей то же самое. Займетесь собой, своим телом, своей красотой, захотите, может быть, похудеть или где-то подкачаться. Или просто, у вас просто будет стимул ко всему. Энергия появится, счастье, желание что-то делать. Я не знаю, как будут развиваться отношения. Мне здесь показывают вас. Мне здесь показывают тот эффект, какой на вас окажут эти отношения. Что для вас это исключительно только позитивное влияние. Это как новый толчок к жизни, к чему-то новому. Давайте еще раз спросим. Потенциал отношений. Но мне здесь показывают все очень хорошее, но в основном все идет о вас. Но на самом деле мы же говорим о вас, смотрим на вас. Потенциал отношений. Двойка чаш. Это взаимность, это любовь, это дружба, это привязанность, это взаимопонимание, поддержка. То есть это все самое лучшее, что между двумя людьми может возникнуть, это здесь. И здесь не просто страсть, любовь или что-то, или флирт, а здесь именно настоящее единство душ, поддержка, общность вот такая. Когда вы знаете, что рядом с вами человек, который вас понимает и поддерживает. Так что, по-моему, все очень хорошо. Давайте вот сейчас посмотрим, что же нам здесь сказали, что же за подсказка такая про мужчину, тип мужчины и характера. Так, ну смотрите, это человек, который не боится испытаний и у которого есть очень такая крепкая стамина.
который не боится ставить цели и их достигать. Вот такой вот у нас здесь. Мужчина, неважно, что он черный, это борец. Вот такой вот. То есть я считаю, вполне соответствует нашему характеру вот здесь. Это на самом деле человек, который не боится трудностей, который может их преодолевать, который не распускается, не распускает себя и не впадает в депрессии и не ноет, ставит цели и их достигает. Видите, здесь какой у нас борец, боксер, очень такой целенаправленный, собранный, правильный, подтянутый. Ну, вот такой характер. Так что очень все находится в гармонии. Ну и давайте напоследок, как я обещала, совет вам. Не знаю, какую колоду взять. Может быть, эту же самую я возьму. Что вам надо делать, чтобы встретить эту любовь? Что требуется от вас? Что надо делать вам? Какие действия совершать? Паж мечей, семерка чаш и королева кубков. Что вам надо делать? Ну, хочется сказать, наблюдать за пространством, наблюдать за знаками, которые вы получаете от пространства. В буквальном смысле не упускать какие-то возможности. Просто быть наблюдательной, потому что пространство всегда дает эти шансы, дает эти намеки, подсказочки какие-то, всегда что-то подсвечивает. Вот просто это замечать, не пропустить этот шанс, не пропустить этого мужчину, не бояться мечтать. Конечно, здесь может быть предупреждение, не надо строить себе иллюзии, а трезво смотреть на вещи. Но я еще все-таки хочу сказать, что здесь вам говорят не бояться мечтать, не закрывать для себя свои пути, наоборот их открыть. Мечтайте, представляйте себе этого мужчину, именно такого мужчину, какого вы хотите встретить. Во всех деталях, во всех подробностях, какой у него характер, какие у вас отношения. Представляйте себе это, чтобы пространство понимало, кого вам прислать, кто вам нужен. Поэтому здесь вот по пажу мечей и по семерке чаш я могу сказать так. Во-первых, наблюдайте и во всех деталях знайте, чего вы хотите. Записывайте, да, буквально можно так сказать. Вот просто возьмите на бумажке, напишите себе, пропишите себе, какого человека вы встретили уже в настоящем времени. Какой он, его внешность, характер, то, как он к вам относится, как ваши отношения строятся. Вот это все. И вот, не бойтесь мечтать. Ну а здесь королева чаш. Просто откройте себя для этой любви. Не бойтесь ее. И тогда пространство вам все предоставит, чего вы ждете, чего вы хотите. Что вы позволите, то и произойдет. Королева чаш – это женщина, открытая для любви, с открытой душой, которая доверчива к миру. Да, к сожалению, бывает такое, что женщины страдают от своей любви, да. Но если вы закроетесь, то вы просто закроете все шансы. Поэтому вот так будьте прекрасной, нежной, готовой к этой любви. Вот такой здесь совет. Еще я могу сказать так, что делайте какие-то шаги сами. Здесь вам нужно рассматривать различные варианты, их анализировать и выбирать. Но в любом случае здесь идет речь о какой-то активности. Потому что, естественно, если вы просто будете сидеть дома и ничего не делать, то вряд ли этот мужчина прямо сам постучится к вам в дверь. Поэтому что-то тоже надо делать. Какие-то варианты искать, рассматривать. Может быть, даже на сайте знакомств. Я знаю, что очень много негативных историй про сайты знакомств, но тем не менее, мой личный опыт и опыт людей, которых я лично знаю, таков, что на сайтах знакомств можно встретить своих настоящих, близких людей, с которыми потом сложится совместная жизнь. Это реально, это происходит. На этом я закончу свой расклад. Надеюсь, что у вас все сложится и все получится. Желаю вам всего самого лучшего. И пока-пока.